Политрук приглашает невесту, новенький кубик блестящий вы. Шагом марш! Имена павших вспомним.
Три года, десять месяцев, еще 18 дней. 26 миллионов 452 тысячи жизней унесла Великая Отечественная война. Вспомним. Вспомним тех, кто бился с врагом на фронте, кто воевал в партизанских отрядах, кто страдал в фашистских концлагерях. Вспомним тех, кто без сна и отдыха трудился в тылу. Вспомним тех, кто дошел до Берлина и Праги. И кого сегодня вечная память жертвам Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины. Впереди нас ожидает наша победа, и она была победа у нас в наших руках в легендарном 45-м году. После войны.